Всю беременность меня спрашивали, а куда же вы денете свою кошку и собаку, когда у вас родится ребенок? И вот пока я убираю шерсть за своей слюнявой собакой, которая, между прочим, все еще живет с нами, расскажу. Мы никуда их не дели, мы просто проделали огромную работу, чтобы подготовить их к новому члену семьи. Мы устранили нежелательные привычки, например, спать с нами в кровати. Устроили им новые комфортные места. Не забыли про игрушки, занятия и внимание. В общем, потрудились. И вот что хочу сказать. Если кому-то проще предать своего преданного друга, у меня к вам вопрос. О чем вы думали, когда вы брали на себя ответственность? И где ваше сердце? Вы же не отдаете первого ребенка в детдом, когда появляется второй.